Мы не хотим, чтобы люди все попали в дерьмо. Я это делаю, я делаю. Уже а столкому... это надо листовком показать, что они замечают, Замечательно. А И не нужно тут, он а не еще... должен вмешиваться. Да, да И здесь Все. ни при столком. чем, э, до него вот свои претензии. Поэтому, поэтому я объясняю, что когда вот это начинается пужилки, там придет ну, компания, да, управляющий еще кто-то еще хуже, сразу говорю, вот это мне начинает не нравиться. Mm -hmm. Люди еще не разобрались, информация практически нулевая, потому что законопроекта еще даже не вступили многие сил, а многие даже еще их не принимали, а уже питают. Одна единственная вещь, которая закон о ЖКХ, на основе чего мы должны вступать в этот сговор, а он еще не принят. Вы даже не понимаете, что будет потом, когда вы вступите. Потому что сначала мы вступаем, а потом из этого болота будем выборах. Вот за что деньги. Самое интересное начинается. Смотрите. Почему про документацию По спрашивают? Есть документы? они говорят? Да вот, они обязаны передать. Вот с этого надо момента, значит, для чего нужна документация? Документация это как раз то, что определяет стоимость каждой квартиры. Это от а чего начисляется квартплата? Потому что есть ресурсы дома, он рассчитывается там в пределах 30 там, или там, 40, ну сколько закладывается, да? Все. И вот тут начинается насчитываться на это. Если Точка у вас нет не тут я уже не понимаю, как не будут не насчитывать лечу. этот тариф. Исходя из чего? Не, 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 не. вот за что речь идет. А когда придет время капитального ремонта, опять скажут, а денег не хватило, потому что мало заложили, да? А больше тоже не хочется переплачивать. Вот у нас там свет получилось. Ну, как бы, лишь в то же. Вот и начинать. Почему, говорю, нужны документации? В любом а случае, работаю. нужна документация. Они там предусмотрели вариант, типа в течение трех месяцев. Они должны передать будут документы вам. А если у них нет, они полгода будут изготавливать. Но если полгода прошло, они не изготовили документы, то вы должны будете за свой счет их просто купить. А это 240 тысяч. Не меньше, не мало, чтобы вы понимали. Вы сколько можете ремонтов в квартирах у себя капитальный поделать? А ну поднимите руку, чтобы капитальные. Вот кто сейчас а может в квартире сделать капитальный ремонт? Почему? Почему? От выноса и до подалку. А это мы практически сейчас. вот эта вот вся система, я вам Ничего. объясняю. Я вчера была целый день на совещании, тебе, на дома, и я каждого человека это не одна тысяча долларов. иди в свой доме, не в свой доме там мучить. Это не мучить. Не хотите Не надо. Да. Поэтому пока вы сейчас в таком состоянии Вас защищает закон, точнее конституция. А когда вы там по одному надо говорить. Если я скажу некоторые моменты, и посмотрим еще кому плохо. Пока закон, он регламентирует, там его могут вот так вот, да, еще даже не победить. Только конституцию им сложнее поменять пока вы по конституции живете это одно как только до вас дойдет закон то вы сейчас вы организация. А завтра человек захочет, чтобы мы больше денег Сдать вот это помещение под мастерскую. Он уже станет прибыльной организацией. Понимаете? А потом еще что-то такое. И это такое. Это только начало. Потом захотят вот это. Во-первых, территория еще неизвестна, какая у нас придомовая, потому что нету документации. Нет, за а второе, за вот эту территорию, которую еще нет, говорите, ну что ж мы не снимаем, это же предприятие. Так давайте же землю платить, вы, вы, вы же предприятие. Понимаете? И тут будете еще и за землю платить. А это все платите. неправда. Плак, прав. Прав. Правда, Подожди, правда, правда, я правда. В этой живу. За землю Пощепили это правда. Но вот на имущество будет такое. За, за землю правда, правда. Не предприятие. Правда, это это правда. очень лакомый случай для нашего правительства. Это предприятие. Это предприятие. Вы мне не рассказываете. Если вы уже статут, да вы хоть рога и копыта назовите. Это будет цену предприятия со своим статутом. Да, оно не бездоходное, потому что юридическое лицо публичного публично. права, чтобы знать. И не надо рассказывать нам анекдоты. Я знаю, это про Не, не, не публичного, а публично, частного, частного я права. Покажу, Саша, частного права. Да, частного права. Я, извиняюсь, а то я... все. Читали, все. Порядке, не надо нам расслабить. Я знаю <плотный> эту ситуацию. Я уже смотрю, сколько лет уже наши Отлично. цисполком как они это все, как они принимают закон после Нового года. Отпросы. Отпросы. По территорию по лестничке. У вас нет уже территории. На а когда начнут передавать на ютюбе, вы даже не будете знать, сколько у вас. А также мы будем двор, вы будете Я объясняю, что для начала, до первого числа. числа, ничего не будет. И после первого числа не будет. Это все равно, что поменять всем деньги. Но не хватит. Все, Ну, будем чухать. Хорошо. Будет Я хочу узнать, вы, как юридическое лицо, имеете общей собственности, есть все остальные не только чердаки подвалы, фундамент, стены. Если у вас возникнет незадолженность, а если отменят субсидии, а вы знаете, что 34 миллиарда уходят в автогаз и исчезают. Кредит сказали, что сейчас не дают. Кредиты порождают. Если у счетчика не будет В доме, в любом квартире Договор с вами никто не закрючит Абсолютно Сам или домовой счетчик идет Или у каждого счетчик Но, они дошли уже до того Просто в каждом счетчике Электронный датчик, электронный передатчик На пункте, все Вот это все, что просили Вот тогда вы что-то будете еще контролировать И мы отвечаем за весь дом За весь Дом мы несем полную ответственность. Какие другие варианты? Другие варианты, других вариантов. Жили, все да. правильно, смотрите, мы все равно должны будем как-то научиться своим домом управлять, да, но сначала, сначала надо забрать все, что нам принадлежит у этого, так, чтобы вы платили сколько лет за это. Подержи стойку. Работает? Дома. должны подписать бумажку, что, что передают <свес> Провенья, Провенья. <свес> да, да. Не, что? Скажи, что не что жалко пожилых людей, людей же, которые этого не понимают, Провенья, потом плакать будут. Понимаете, мы а выживем. У нас, возраст, выживем. У нас еще возраст, мы выживем. А они как вот выживут? Они сидят и это... Они сейчас Давайте я куплю, блядь, по килограмму гречки. Я вот соседнюю подъезд. Прошу, по закону идет квадратными метрами, а вас сколько квадратных метров?

Я, например, должен только освободить А там бандитов, которые Я уже не знаю, кто это Я не не Я должен бандитов спасти, Это не моя Это вообще ваша проблема Ваша проблема, она направление правильной Я не понял Начинается. А если светом полюбить? Вот запомните, я могу В каком

А вы так это? Я думала, вы пропустите, а вы мне а, а, понравилось, понравилось, как по Виктор. Викторовичу. А там же Виктор... а а а а как перевернули? Виктор Иванович говорит, что он сказал, что мне хотели, мне хотели, что моим знаю,